Дари. Что же вы прячетесь? Что ж вы прячетесь? Да, немногословно, да, немногословно, немногословно, немногословно. как приятно давай. говорить с собственным маха. Здравствуйте, Степан Андреевич. Здравствуйте, Степан Андреевич. Здравствуйте. Здравствуйте. Как у вас дела? Как у вас дела? Да ничего вроде. Да ничего вроде. И у меня. И у меня. Да. Скажіть, в красноярські всі аниме или, или только ви? Ясно. Ясно. Значит, 12 доларів, всегда 12, 12. доларів. Як приємно поговорити з розумною людиною, да? Ну, тобто, сам з собою, так би мовити. Вибачте. Це жарт, звісно. Здравствуйте, юноша. Что случилось? Какой, какой может вирус поразил землю нашу? Может что-то произошло. Почему все молчат, как рыба лед? Понимаю. Наверное, это заразно. Пандемия. Пандемия, наверное. Тишина. Или какие-то звуки сексуального характера. Или тишина. Вы рады меня видеть, я просто вижу, как вы счастливы в нашей внезапной встрече. О! О, а вы тоже работаете в Липецком э, городском банке да, торговли? В Липецком городском банке торговли? Ну, да, я, я просто директор да, его. ЛГБТ Банк. ЛГБТ Банк в Липецке Ну, Липецкий городской банк торговли, да. Я смотрю, что вы в одной кроватке. У нас все сотрудники проходят через эту процедуру. В Липецке слова ЛГБТ нет, мне кажется. Как это нету? Липецкий есть городской банк торговли, Ленинградский городской банк торговли. Я директор в Липецком. Так сказать, представитель военно-гражданской администрации Но Липецкого я... городского банка торговли. Не, мы не, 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 мы не такие. Да я же вижу, ну как, ребят, ну что вы стесняетесь? Ну пора уже признаваться. Вы лежите в одной кроватке, как? полуголенькие. Да, смысле, ну, что, патри... от меня, что отменяет? Я тоже полковник. Ну, меня назначили, так сказать, возглавлять эту да структуру. Я и возглавляю армия России. Прекрасно понимаю, что... Думаете, я не знаю, что в армии России тоже любят попу? Знаю. Знаю. Наносит. Знаю, пацаны. А вы что, э, в казарме или где-нибудь в госпитале? Да ну, так. Или у нас так. в гостинице? У вас в гостинице. У нас гостиница. Наносит. Ну, вот видите, а стеснялись. Ну, сразу бы признались, и, так сказать, я бы вас из армии уволил. У нас же шустав не позволяет представителям ЛГБТ сообщества служить в вооруженных силах. О, привет, служивая. Какой то полковник? Полковник это я. Где? На тумбочке, пацаны? Ты как нашел это приложение? Да как? Мне военком сказал заходить и здесь вербовать народ для подписания контрактов. Я работаю в Белгородском городском военкомате. Ты Счастье. Аліна Чертяк. Заманчував, заманчива, нічого не скажеш. Ні сіськи, ні пісні. Борис Фоменко, тримаємось, тримаємось. Так воно і буде. Підтримуємо Збройні Сили України, друзі мої, підтримуємо. От зараз прийде, якщо з'явиться в нас е, е, Вася Ярош, Янаш, він же Вася Джонсон. Я таки не знайшов. Він мені казав, де пошукати, я пошукав, нічого не знайшов. Ну, може, він зараз надасть реквізити свої, свого підрозділу. І не забуваємо про підрозділ Толіка жана, шановного нашого ключика і друга. До речі, сьогодні він був в мережі, але поспілкуватись нам не вдалося, на жаль. Юра, Ювій, мої вітаннячка, покличте нашу пані Олю, Білочку Веселу. Іван Лесків. Лесків, вітаю вас і вітаю, друже. Радий вас бачити. Так, може я когось і пропустив. Олена Дніпро, вітаю вас. Це в мене той не, не зір поганий, це руки короткі. Знаєте, як ото кажуть? Поїхала далі. Наталя Литвиненко, вітаю вас. От земляк больше с Белгорода, напоминаешь, а? О, круче какие-то. Да, круче какие-то. Да, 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 12 Давай. баксов, всегда 12 баксов. Привет, Гарри. Юль, твой дедушка. Ну зачем ты ребенка сюда вводишь, дура? Вообще база. Вот Я, кстати, представитель ГО Пульс Харькова, все буду Украина. Ми Можемо все, все, що в наших силах. Це правда. Ну, зв'яжіться зі мною. Ми не поспілкуємося з цього приводу. Може, ми будемо корисні для нашої армії. Разом спробуємо. Доброго вам, девочка. Привет, привет. Здравствуйте. Я так понимаю, вы военный? Красивый, здоровенный. Все как положено. Да нет, я вам вопрос задал. Так я ответил же, красивый, здоровенный. А я люблю военных, а -а -а. красивых, здоровенных. Я, я же вам ответил. Вы любите красивых, здоровенных? Это песня такая. Неужели вы не владеете, а -а -а. так сказать, фольклором 90-х российской эстрады? Да почему же нет? По-моему, Вика Цыганова пела, да? По-моему, нет, Ну, не важно, кто из них там пел. Ну, Или как, я как, могу как, ошибаться? Какая-то дура пела. Какая-то дура пела, но вам это все-таки в любу, да, будет. Ну, знаете, как оно происходит? Какая-то дурацкая песня в голову встрянет, даже если она абсолютно дурацкая, и вот, а вы еще и рифму подсказываете. Все, вас понял. А вы Ясно. Откуда? Чем вы занимаетесь? А? Ну, я откуда? Да. Да, я из России, как бы, ну, а -а -а -а. из очень славного города. У -у -у. Ленинграда, можно знаете, такой. Знаю Санкт-Петербург. Ну да, когда-то был Ленинград, теперь Санкт-Петербург. Все правильно. Да, я когда-то работал у вас там в одной из в одном из банков. Ленинградский городской банк торговля. Может, знаете? Нет, не знаю. Нет, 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 не знаю. Таких банков я не знаю. Да. Служба безопасности возглавляла. А теперь Родина приказала, так сказать. И я вот на белгородском направлении в военкомате сижу, штаны просиживаю. Ага. Ну, помимо того, что вы штаны просиживаете, вы еще и сидите в какой-то вот этой непонятной программе, да? Да почему? Это же социальная сеть. Ну, зря вот так на самом деле. У нас очень продвинутый войнком. И учитывая наши федеральные законы, которые позволяют в социальных сетях ручать повестки, он мне, так сказать, поручил прозондировать почву. Судя по всему, я ее прозондировал. Почва засохла. Судя по всему. Понятно, понятно. Зайкаться начал.